Я совершенно не понимаю, ну чего ж ты от меня хочешь-то, а? Я хочу тебе сказать все, что я о тебе думаю. Говори, но только короче. Хорошо, я скажу коротко. Граф, ты подлец. Кто я? Подлец! А, ну теперь ясно. Я тебя боготворила. Ты был моим божеством. Я сделала из себя кумира. А ты фактически воткнул мне в сердце кинжал и провернул его два раза. Лолиточка, солнышко, ну не преувеличивай. Дай помогу. Вот ты представь, мы с тобой на корабле, как в Титанике. На корабле. Мы плывем. И вдруг... Что? Происходит кораблекрушение. И мы тонем, тонем. И вдруг мне в руки попадает спасательный круг. Всего лишь один спасательный круг. Твоих, конечно, круг не выдержит. Неужели бы ты оттолкнула этот круг, чтобы утонуть в нашем очаровательном обществе? Я бы вот этот вот круг предложила женщине, дорогой. Ты так говоришь только потому, что ты не мужчина. А совесть как? А совесть в таких случаях, Лолиточка, идет ко дну первой. А теперь идите. У меня много дел, и одно важнее другого. Хорошо. Я, который привык жить как граф, должен работать как негр. Лолиточка, я очень занят. Дела подождут. Скажи мне, пожалуйста, кто я для тебя? Ну? Лолиточка, ну ты моя птичка. Птичка? Дорогой, это Лилька. Скажи мне, кто я практически? Жена или так? Ну, видишь, Лолиточка, ну... Вальдемар! Не виляй! Ты только на днях мне клялся в вечной любви. И я хочу под венец и конец. Лолиточка, солнышко, ведь я клялся тебе в вечной любви пару недель назад. И я что-нибудь придумаю, и тебя, конечно же, не оставлю. А еще, наконец, у нас уйма времени. А теперь иди. Не верю! Что? Не верю! Тебя так часто обманывали, что ты уже ничем не рискуешь. Подлец! Ах, какой же ты подлец! Любая женщина из ничего может сделать три вещи. Салат, шляпку и трагедию. Клянусь, мы будем жить с тобой, как в сказке. Мы будем ворковать, как голубки. Ну, улыбнись, настрой скорее глазки. Не надо сцен печали и тоски. Испанка я игра далеких предков, во мне кипит, плодит и бурлит. Испанка я и горькую обиду, тебе испанка в жизни я простит. Лолита, умоляю, дорогая, прости меня, пожалуйста, прости. О, Боже мой, как Yes.